Скоро вот уже 9 месяцев пройдет с той нашей первой встречи. А ты все еще не сделал никаких выводов. А вот я сделал окончательный вывод. Ты не хочешь идти на компромисс с пресс? Хочу. Давай я засуну тебя под пресс и будет красивый, мокрый компромисс. Во-первых, положении а старый, почему вы звезды так не любите прессу, а? Вот общем такая звездная болезнь. Точно. Кстати, сейчас по всему миру эпидемия. На. ознакомься. Вот сейчас вот, вот, вот этого тут вот, не хватало. Вот, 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 что это сейчас? Ой. Здравствуй, Филипп. Сообщайте, что недавно Энрике Глесис дал большую пресс-конференцию в испанском городе Кипун на годовать Это древний оплот испанского свободного слова «карамба». Во время пресс-конференции Иглесиас сказал это свободное слово 5-200 раз и послал нафиг в общей сложности 240 корреспондентов. И теперь ты, Филипп, сильно остаешься по очкам. Иглесиас разбил 100 очков, а ты пока ни от них не разбил. Готовься, скоро приду, и буду учить хорошим манерам, но сначала придушь деколоном. Твоя куртуазная жаба. Впервые пришло дельное и полезное письмо. девочка, а ну надень очки и замри, тебе прицелился. Ну, Фили, ну не надо, завидуй. Чужой славе. А я не завидую. Я Подражаю, до новых встреч. Радуйтесь жизни не надо. Дари, дари.